Заходим в квартиру 1+1. В прихожей стоит шкаф. Достаточно просторная комната. Вот такая угловая кухня. Панорамное остекление. Здесь французский балкон. В принципе, можно выходить. Одна стена поклеена обоями. Раздвижные двери. Вид на море очень красивый. Это 10-й этаж. До моря очень близко. Сейчас постараюсь показать. Отсвечивает солнце, ну прям вот 500 метров. И горы видно. Банановые плантации. Здесь будет полностью мебель и техника. И спальная комната. Такая вот квадратная. Тоже одна стена обои. Летние обои. Мы сейчас посмотрим. Даже не пойму. Так хорошо сделано, что непонятно. И санузел. В санузле окно. Душевая кабина.